С добрым утром. Все. Природа берет свое. Прям уже холодеть начинает. Но вроде как похолодеет в выходные, потом потеплеет. Сейчас мы посмотрим, что у нас по теплу внутри. Ну что, здесь прям духовка тепловая. Момент истины. Пахнет краской какой-то. Конечно, чудо не происходит. 22 градуса, как я уходил. Здесь просто тепло. Даже душно, я бы сказал. Очень странно, честно говоря. Почему выше температура не поднимается, я не понимаю. У меня просто мозг. Интересно, какая наверху температура? Ну это я замер делаю в самом дальнем углу. В самом дальнем углу и внизу. А вот на уровне... ну здесь почти 23. На уровне груди. Затопил камин. Забрался туда, обнаружил поселение мух там в камине, они живут. Они вылетели на меня как пчелы, я вообще офигел. Навшикал туда им. Зелье. Причем на той высоте 25 градусов. Ну, где лестница заканчивается. Ну, я так подержал, градусов лучше не стал. Ну, не знаю, вообще почему не нагревается. Вроде все заткнуто. Такая какая-то обогревалка бешеного размера и температура такая маленькая. Фу, здесь просто воздух там вообще. Ну там жарко, да. Ладно, все не раскачается мне тут. Буду делать так, ну, хоть что-то делать.
для разжимания паза этого. Я делал так, протыркивал, тащил. Блин, просто кругом делаете ее, втыкаете и как бы перекатывая. Ну все, в памяти все устанавливается. Блин, с загибом я там надо миллиметра 3 накидывать, чтобы облегало. Ну ладно. Спрячем сюда, здесь никто никогда снизу не увидит погрешность. Блин, так ништячково смотрится, конечно. Ну это просто сейчас вставлено, даже не отрезал вверх, надо мне с ручником ехать. Надо вообще ее убрать, она как-то дохло стоит. А так кучерявенько, да? Ништяк эта обделка, конечно. Вообще любой дождь, пофиг. Я стал на силиконы эти захерачивать. Его просто по краю там делаешь, чтобы он сюда не вылезал, и все. Не надо он, чтобы выпирал сюда. Ну, будет там вода. Чуть-чуть, высохнет она. Ну вот. Все, я сворачиваю удочки. Не знаю, поделаю сегодня еще или нет, или уеду уже в города. Надо загонять. Хе-хе. Все не разойдись, но вот сейчас пошло дело. Нормал. Да холодно было еще.